Задержанный 23 апреля замминистра обороны Тимур Иванов отправился ровно по тому пути, который ему предсказывали. Быстрый суд, меры пресечения СИЗО и не абы какое СИЗО, а Лефортово. Там он проведет ближайшие месяцы, а скорее, если вспомнить судьбу бывшего министра Михаила Абызова, долгие годы. Формальные обстоятельства дела нам до сих пор не ясны. Комментарий адвоката поразительно невнятен. Арестованному замминистру обороны вменяют помощь компаниям-подрядчикам, которые взамен проводили ремонтно-строительные работы на якобы принадлежащих ему объектах. Какая помощь? Каким компаниям? На каких объектах? Ощущение, что следствие само пока толком не знает, что будет шить, и импровизирует на ходу. Потому что к политическому приказу «сажать» забыли приложить инструкцию «за что». Важные истории, целая плеяда телеграм-каналов со специализацией на сливах от силовых органов в один голос сообщают, что реальные материалы на Иванова собраны по госизмене, а обвинение во взятке – это, дескать, версия для публики. Мы не ссылаемся на непубличные источники, тем более не станем доверять источникам чужим. Но если гипотетически представить, что это правда, то, видимо, это первый случай ареста по обвинению в предательстве чиновника такого уровня в России со времен разгрома банды Берии. С тех пор, как Хрущев со товарищи разгромили своих главных врагов, эпоха японских шпионов и тоннелей из Бомбея в Лондон в российской истории закончилась. С тех пор и до конца советского строя аппаратные схватки проходили без людоедства, по крайней мере, на уровне высшей бюрократии. Ну, проиграл и проиграл. Уедешь из союзных министров вторым секретарем горкома на Урал. Но не по шпионской статье во внутреннюю тюрьму Лубянки. До людей, которые академиев не заканчивали, до революции подручными слесаря работали, как-то дошло, что так жить нельзя. Что если проигравшую команду вешать на поле после каждого матча, то рано или поздно повесят тебя самого. И вообще, все перебьют друг друга. Если то, что пишут на основе неизвестных нам источников, правда, то на 3-м году войны госизмена вновь становится инструментом аппаратных войн. Значит, отныне можно положить Путину на стол такую папочку, чтобы он решил, что замминистра обороны работает на какого-то безвестного врага. И это довольно интересно. И не только потому, что конкретный персонаж нашего обсуждения с такими предпосылками гарантированно не выйдет на свободу как минимум до конца путинского правления. Интересно, что выглядит это как успешный кейс. Теперь все работает так. Теперь, чтобы отобрать огромные активы, перенаправлять финансовые потоки и расправляться со своими оппонентами, нужно среди них искать шпионов и предателей. Но это все предположения. Мы не будем подробно на них останавливаться. Вместо этого давайте лучше подробно разберем, что такое военное строительство в военное время и какое место в системе занимал Тимур Иванов, ныне занимающий камеру в СИЗО Лефортово. Что такое условное восстановление Мариуполя, которое координировал именно Иванов? В 90-е и в начале нулевых годов перед подростками из окраинных районов и промышленных городов всегда стояла дилемма. С одной стороны, если тебе лет 15-16, то хочется красиво и модно одеваться. Хочется настоящую олимпийку Adidas, джинсы из хорошего магазина, а не с рынка, фирмовые кроссовки. Хочется пейджер, а чуть позже уже и мобильник. Хочется нравиться девочкам и вызывать зависть у парней. Хочется выделяться среди массы, одетой в абибас. С другой стороны, привлекая к себе внимание, ты в первую очередь привлекаешь внимание местной гопоты, которая за километр срисовывает такого лондонского денди и с большой радостью оставит его не просто без пейджера, но в одних трусах. Тоже справедливо для любых денег, которые крутятся вокруг нынешней войны. С одной стороны, понятно, люди, просто рядом постоявшие с закупкой вооружений, с производством дронов, с подрядами на шитье бушлатов и маскировочных сетей, а уж тем более с восстановлением оккупированных территорий, такие люди вне себя от счастья. Заниматься даже сугубо боковыми подрядами на территории без права и контроля, условно поставляя утеплитель для труб, можно за считанные месяцы обеспечить себя на всю оставшуюся жизнь. Когда поток денег, который никто не считает, встречается с закупками и работами, которые никто не проверит, это ни с чем не сравнимо, это клондайк. А человек, который доступ к этому клондайку курирует, профильный замминистра обороны по строительству. Первый после Бога. Его подпись стоит дороже нефтевышки. Вот только золотая лихорадка – очень опасное заболевание. Каждый миллиард, который достался Петрову, не достался Сидорову. На каждого, кто получил заветный подряд и чувствует себя победителем,
приходится много проигравших, обиженных и кинутых. С ними договорились, но забыли о договоренностях. Они уже занесли очень много взяток, но проиграли тем, кто занес больше. Проигравший смотрит на своих везучих соседей по властной вертикали не как на подлых коррупционеров, а как тот самый гопник на молодого парня в 90-е. Это все должно быть моим. Это он у меня украл. Сидеть на горе денег в такой системе гораздо опаснее, чем на жерле вулкана. Вокруг ходит очень много людей, у которых есть ресурсы, есть связи и влияние. И все они думают только об одном. Как бы тебя, такого умного, скинуть оттуда, куда ты поднялся. Ты привлекаешь к себе огромное внимание, но внимание в высшей степени недоброжелательное. Все думают, как бы тебя сожрать. Причем сожрать тебя, а заодно и всех, кто на тебя обогащался, хотят люди с большими звездами на погонах, люди, имеющие доступ к Путину. Они пишут для него справки и напрямую влияют на принятие решений, крайним из которых является то самое СИЗО. Иванову Тимуру Вадимовичу меру пресечения без заключения по стражу. Устный срок его содержания по стражу на 2 месяца 0 суток, то есть до 23 июля 2024 года. Вообще-то тут мы приходим к выводу, который редко звучит настолько явно, но в этот раз он слишком очевиден. Абсолютно все, кто сегодня в припадке ненасытной алчности обогащаются на войне, санкциях и изоляции, чрезвычайно, до предела глупые люди. Они, видимо, искренне не понимают, что в этом зверинце, где война всех против всех – это образ жизни, крайне опасно ходить по вольеру с самым большим куском добычи в зубах. Такое поведение самоубийственно. Да, кусок этой добычи ты получил потому, что успел кого-то ловко обмануть, зайти со спины и перегрызть глотку оппоненту. Но и с тобой поступят так же. Это лишь вопрос времени. Невозможно из каждой схватки выходить победителем. Невозможно отрастить себе глаза на затылке. Когда-то ты совершишь ошибку. Когда-то в очередной прослушке разговора с приятелем всплывет что-то, что можно расценить как измену и предательство. Это ж каким недалеким человеком надо быть, чтобы всерьез считать, что миллиарды, полученные в таких условиях, это победа. Что все, что у тебя есть, и впрямь твое. Твои миллиарды, твое влияние, твое место в системе, твой статус. Типа ты такой дофига самый умный, что схватил Бога за бороду, и так будет продолжаться вечно. В такие моменты логика путинской системы видна лучше всего. Проще всего ответить на вопрос, который всегда задают, когда Путин творит какую-то кровавую дичь, а система не просто его не останавливает, но подчиняется и потакает. Разве они не осознают последствий? Разве эти взрослые вроде бы люди не понимают, что развязав войну в Европе, ты не сможешь выйти из нее победителем? Разве им не очевидны последствия собственных поступков? Разве им не понятно, что Путин не вечен, что нельзя надеяться, что годы верной службы все спишут? Что все договоренности с ним не будут выброшены на помойку через 3 секунды после его смерти? Нет, не понимают. Они не только не мыслят в категориях какой-то отдаленной политической перспективы, им недоступны и более простые причинно-следственные связи. Эти персонажи живут даже не одним днем, а текущим моментом. Вот прямо сейчас удалось урвать, отжать, обогатиться. Прямо сейчас не ты уехал под арест, а твой противник. Ну и слава Кришне, день прожит недаром. Ведь если сегодня не тебя, а ты, то это твоя жена поедет на Лазурный берег тратить десятки тысяч евро в день. Это ты купишь себе особняк на Причистенке. А больше в жизни этих граждан просто нет никаких интересов. В их единственный байт сознания помещается только потребность съесть черной икры и отжать квадратных метров за 5 предыдущих поколений. Представьте сейчас степень радости, которая царит в клане тех, кто смог свалить Иванова, кто сейчас перехватит его финансовые потоки. Они же явно не задумываются, что если ты вселился в квартиру, потому что хозяев расстреляли, то почти неизбежно ты станешь следующим. Именно поэтому путинская система в моменте устойчива и управляема. Путем многолетней отрицательной селекции в нее попали люди, у которых отбит даже базовый инстинкт самосохранения. А все мысли сведены к стремлению нахапать, пока есть такая возможность. Несложно было догадаться, что система, составленная глупыми, но до предела свирепыми людьми, в условиях войны начнет жрать своих сыновей. Равно как несложно было догадаться, что выборы – очень важная веха в этом деле. До выборов нужно было сохранять иллюзию единства.
Нельзя было никого чрезмерно нервировать, чтобы не расплескать. Но вот нужный результат достигнут, и больше никаких препятствий к перерассадке и переделу не осталось. Если гипотеза верна, то дело Иванова не индивидуальная репрессия. Сейчас все цементные заводы и проектные бюро, строители и подрядчики, которые радостно на Иванове обогащались, начнут быстро менять собственников. А бывшие собственники, кому не хватит ума свалить первым рейсом до Анталии в бессрочный отпуск, пополнят собой ряды мастеров по пошиву рукавиц в цехах исправительных колоний. Что же сейчас? Остается ли система такой, какой мы ее знали, или перед нами что-то новенькое? С одной стороны, что-то новенькое. Все-таки пока в ближайшем кругу министра обороны такие бомбы не падали. Да, Васильеву судили, Сердюкова, вроде как преследовали. Но это все было уже сильно после того, как бывший министр потерял должность. С другой стороны, это новенькое оказалось очень предсказуемым. Мы говорили, что после выборов система займется каннибализмом. Екатерина Шульман говорила очень похожие вещи. Едва началось раскулачивание региональных олигархов, все вменяемые спикеры так или иначе эту тему поднимали. И это, в свою очередь, довольно неплохо. Нас не особо интересует персональная судьба замминистра обороны. Никому не хочется сидеть в Лефортово, но чиновник, непосредственно причастный к текущей войне, заслуживает подобного больше, чем кто бы то ни было другой. Для нас важно, что мы не фантазируем и не оторвались от реальности. Что мы действительно что-то понимаем про эту систему и ее эволюцию, а значит, можем свои прогнозы производить на основании реальных фактов. Но главное, можем планировать собственные действия. Это важно. Если можно предсказать, что система начнет жрать сама себя, и она начинает, то можно подгадать и момент, когда она достаточно ослабнет для перемен. До завтра.